Приветствую всех! На связи разработчик сюжетной модификации «Судьбе вопреки» на базе Metro Exodus. Сегодняшнее видео является экспериментальным и призвано заменить старый текстовый формат. В роликах, подобных этому, я планирую в деталях рассказывать и показывать различные аспекты мода по отдельности. Также в будущих дневниках может частично повторяться информация, которая уже была когда-либо дана мною ранее, если того потребует контекст. Темой же сегодняшнего отчета будет являться система, не свойственная для игр серии Metro. Несмотря на то, что главный герой в модификации умеет говорить, я долгое время отказывался от мысли о введении подобной системы в игру. Мне не хотелось выводить на экран лишний интерфейс при общем диегетическом подходе оригинальной игры. Однако, в процессе разработки всплыли две задачи, которые нужно было как-то решать. Во-первых, было необходимо разработать способ подачи сюжетных выборов, которые нельзя было реализовать геймплейно. Во-вторых, оригинальный метод подачи дополнительной информации от персонажей путем бесконечных попыток безмолвного взаимодействия с ними при наличии голоса у главного героя выглядело бы нелепо. Первоначально я пытался решить данные задачи с помощью уже существующего интерфейса взаимодействия с предметами, который можно увидеть в последнем геймплейном ролике. Как ты думаешь? Даже если в этом и был смысл, дороги назад уже нет. Значит, так тому и быть. Однако, такой способ сильно ограничивал варианты реплик и ответов, не говоря уже о том, что он был банально неинтуитивен. В результате была разработана новая система, к демонстрации которой мы сейчас и приступим. В данном примере будет показана демонстрация варианта диалоговой системы для необязательных разговоров. Сюжетные варианты будут немного отличаться от того, что вы увидите далее. Как правило, возможность подобного взаимодействия с членами вашего отряда или другими персонажами будет вестись в безопасных лагерях. Для начала диалога необходимо подойти к персонажу и повзаимодействовать с ним. Коля. Что? После того, как вы войдете в режим диалога, вам будет недоступно ничего, кроме движения камеры в определенном радиусе от собеседника. Выбор вариантов диалога осуществляется соответствующими кнопками на клавиатуре. Вы вправе выйти из режима диалога в любой момент до и после диалоговой ветки. Есть мысли насчет города? Да странный он какой-то. Карты первых лет показывали повышенный уровень загрязнения, в то время как карты последующих начали показывать уже адекватный уровень. И вряд ли это поломка оборудования. Да и к тому же, сомневаюсь, что за столько лет, вот прям никто не прознал ни про город, ни про его военные склады. Соответственно, либо кто-то туда уже наведывался и не вернулся, либо искать там на самом деле и нечего. Что-то еще? После завершения ветки она окрашивается в серый и становится более недоступной. Естественно, если вы покинули режим диалога, а после вновь решили вернуться в него, все выбранные ранее варианты сохраняются. Проехали. Угу. Коля. Да. После того, как вы опробуете все возможные варианты вопросов, вы автоматически выйдете из режима. Как думаешь, из-за чего движок полетел? Износ. Эта ласточка уже сколько? 17 лет без толкового техобслуживания летает. Мы в гаражах, конечно, пытаемся продлить жизнь нашего автопарка, но выходит с попеременным успехом. Каждым годом находить нужные детали на замену все сложнее, а дальше будет только хуже. На этом все. Угу. Последующие попытки поговорить будут ни к чему не вести, так как говорить вам больше не о чем. Не сейчас.
Диалоговая система является лишь одной из составляющих нового контента, заготовленного для модификации. Еще есть что показать в будущем. Ну а на сегодня все. Следите за новостями на официальных ресурсах мода. Еще увидимся.